Это вот это вот микрофон, это мой. Максим Майковский, Громадская организация Океаны и объединяемость». Но я хотел бы, во-первых, поговорить об альтернативе, и не, с, не, не как в самом слове альтернатива, а об ее качестве. Дело в том, что альтернатива, ну, для каждого своя. Ну, например, вот пани Арабец, я так понимаю, что для нее альтернатива – это пан Яценюк ну я такой, ну она потому, что, что она... сказала нет ну потому что она вступила в партию ронзмин и я так понимаю что она поддерживает полностью э, то что делает эта партия и то что делает ее лидер ну это это скажем так э, мое конечно мнение может но пани робес его значит, скажем так, у нее другое мнение по этому поводу. Может быть. Значит, поэтому я хотел бы сказать, что нам нужна не просто альтернатива. Нам нужна альтернатива, которая смогла бы Украину вывести на какой-то другой, более качественный уровень, которая могла бы помочь Украине стать другим государством. Вот здесь многие упоминали, и, кстати, по-моему, тоже это была фраза пани Арабец о том, что когда много альтернатив, это тоже плохо, и приводился пример пана Черновецкого. А я хочу напомнить, что что в самом начале, когда пан Черновецкий только шел к власти, помимо того, что он раздавал пайки, он помогал бездомным. Помимо этого, он ломал заборы, там, где были незаконные стройки. Я это прекрасно помню. Другое дело, что когда он пришел, кем он стал уже? А где гарантия? Чтоб... что не знали, кто такой черновецкий, когда он шел к власти. Ну, не, ну Нет? подождите, ну широкая Нет? общественность этого не знала. Но ну, это знали журналисты, это знали политики, это... те, кто он крутится. Но, ну, грубо говоря, вот, вот те, кто здесь собрался, они это знали. Но ну, широкий круг людей не знал этого. А где гарантия, что когда придет господин Кличко или придет господин Турчинов, что будет лучше? Нет никакой гарантии. Вот же в чем проблема. Мы пытаемся не найти понимаю, альтернативу. Не Мы пытаемся ну, альтернативу. Ну, ну, ну. Но кто будет этой альтернативой? Мы приводим все опять, все тех же, все тех же на престол. Вот сегодня мы обсуждаем громадские рухи. Ну, а давайте говорить откровенно, а что представляют собой эти громадские рухи? Ну, зачастую политики просто формируют эти громадские рухи, потому что доверие к громадскому движению по всем соцопросам, оно намного да, больше, вы чем можете чего, Что вы представляете? Что вы предлагаете? Просто... И, что я вы... предлагаю, да, для да. того, чтобы перед тем, как менять что-то в этом государстве, предложить что-то новое и, кстати, я прошу прощения по поводу закона о выборах. Нельзя разделять выборы, потому что этот закон, который сейчас принят, он законсервировал власть на ближайшие пять лет. Да. И теперь поменять эту власть может только улица. Ну давайте говорить реально. И то, что нам предлагает оппозиция, говорит, что они победят. Вчера Панки Князевич на одном из ток-шоу бился в грудь и кричал, это самый прогрессивный закон, да мы победим по нему. Давайте запишем здесь, через год оппозиция будет говорить, что выборы фальсифицированы и будет плакать крокодильными слезами. Поэтому я считаю, то, что произошло вчера, то есть в четверг в парламенте, это злочин. Злочин против тех людей, которые поддерживали оппозицию. И теперь, в ближайшие пять лет, у нас с вами только одна перспектива. Поменять эту власть. Спасибо. Спасибо. Так, я...